Приветствую, друзья, с вами Валерон, и сегодня у нас будет обзор на пару пластинок группы Bolt Thrower, альбом The Fourth Crusade. У меня в коллекции два экземпляра данного альбома. Это первое издание 92 года на лейбле Earache Records и переиздание на том же самом лейбле Earache Records, но уже 2013 года. Давайте рассмотрим их поближе, далее уже поговорим о звуке и сделаем выводы. Итак, слева у нас оригинальное издание 92 года, справа переиздание 2013 года. Что можно сказать по полиграфии? Чем они отличаются? Отличаются они достаточно серьезно по качеству полиграфии. Насколько оригинал отличается по цвету от переизданий? На оригинале хотя бы белый есть белый. На переиздании, в общем, вся картина ушла в красный. Обратите внимание. Более того, отличается и качеством. Смотрите, на переиздании есть какая-то непонятная сетка. Ну и, конечно же, резкость тоже достаточно серьезно проигрывает. Видите, да? Итак, первое издание 92 года. По полиграфии никаких замечаний, все отлично. Все очень четко, красиво и цвета приятные. Сзади также все очень четко пропечатано. Штрих-код, трек-лист, сторона А, сторона Б. Снизу у нас информация о релизе. Ну и давайте заглянем, что у нас внутри. Забавный факт, то что 92 года издания какие-то имели вкладки внутренние с текстами и фотографией, а какие-то нет. Мне не повезло, у меня мой экземпляр никаких вкладок не имел, только вот такой черный пакетик, и тот, скорее всего, не родной. Так, сам винил. Винил очень хорошего качества, никаких проблем я на нем не вижу. Обратите внимание, на матрице есть такая надпись. На одной из сторон это, как бы так, чтобы было видно, 100% Pure Bolt Thrower. С обратной стороны We are Fact. Здесь видно. Ну и давайте перейдем к переизданию. Как я уже и сказал, полиграфия достаточно плоха. Сзади, кстати, тоже обратите внимание, что по цвету переиздание сильно уходит в красный. Ну а в целом оформление такое же, что и на оригинале. Единственное, что штрих-код поменял место жительства. На оригинале он был в правом верхнем углу. Также снизу информация об издании, о лейбле. И давайте посмотрим, что внутри. А вот переиздание у нас уже имеет вкладку, внутренний конверт с фотографией группы. Качество, кстати, неплохое. Черно-белое фото не запороли. Ну и на обратной стороне тексты композиций и прочая информация. Итак, лейбак немножечко отличается от оригинала. Обратите внимание, ощущение такое, что он грязный.
но это так пропечатано. Качество винила здесь хуже, чем у оригинала, причем хуже значительно. Вот тут и разводы есть, и края острые, шершавые. Надпись также это присутствует, волшебная, на первой стороне. Ну и на второй стороне продолжение. На второй стороне, как видно, разводов и неоднородностей по цвету больше. Итак, друзья, давайте теперь перейдем к самому главному, а именно к звуку на данных двух экземплярах. И начнем, конечно же, мы по хронологии, с первого английского издания. Что можно сказать по звуку на нем? Звук на данном издании мне очень понравился. Шикарная частотная характеристика. Средний диапазон проработан отлично, низкие частоты здесь очень красивые, высокие частоты здесь тоже на месте, все слышно хорошо. Динамический диапазон на данном издании тоже очень хороший. Что же по дефектам? Никаких дефектов я не заметил на данном издании, за исключением того, что у меня экземпляр в состоянии нирминт, и, так сказать, я слышал легкий износ самого винила, но не более. Никаких суровых щелчков, никаких шуршалок, все отлично. Что еще хотелось бы добавить по звуку? Звук здесь очень напористый, очень мощный, если можно так сказать, что, конечно, добавляет упругий бас. Также стоит отметить, что данное издание печаталось на французском заводе MPO, о чем свидетельствует матрица. Итак, данное издание сейчас стоит примерно $130 в хорошем состоянии, и моя итоговая оценка 10 из 10 баллов. Давайте теперь перейдем к переизданию 2013 года. Лейбл тот же самый, E-Rake Records, однако это у нас уже серия, так называемая FDR, то есть Full Dynamic Range, что означает полный динамический диапазон. В наше время проживания замечательных людей, таких как Рик Рубин, эта надпись, конечно же, сыграла хорошую маркетинговую роль. Конечно, в наше время все очень сильно компрессируется, зажимается. Динамический диапазон даже на виниле достаточно низкий, не говоря уже про CD. Мне стало интересно, когда вышло это переиздание, что из себя представляет звук на данном виниле. И давайте начнем с частотной характеристики данного издания. К сожалению, ничего общего с оригинальным изданием данное переиздание не имеет. Бас потеряли откровенно, то есть весь напор, весь объем, все это исчезло. Остался средний диапазон, то есть средние частоты здесь, конечно, хорошо проработаны, высокие частоты здесь примерно на том же уровне, чуть-чуть их добавили. Но, к сожалению, без баса этот альбом уже совсем не тот. Динамический диапазон, да, здесь полный, как и обещали, но, собственно, зачем он тут нужен? На самом деле, лучше бы сделали полный частотный диапазон, и толку было бы намного больше. Поскольку на оригинале уже динамический диапазон был тоже хорош, то здесь, ну да, спасибо, что не скомпрессировали. По дефектам. Данный винил печатался в Чехии. Это тоже наложило небольшой свой след. Масса немножко проигрывает оригиналу, местами проскакивают щелчки. Но, кстати, читаемость на нем хорошая. Чехи, в принципе, всегда читаются хорошо. Никаких других дефектов я не заметил. Цена на черное издание данного альбома составляет примерно $35, в то время как цветные экземпляры стоят от 35 до $60. Моя итоговая оценка данному изданию 7 из 10 баллов. Слушать, конечно же, можно, но поверьте, если у вас есть оригинал, то слушать его вы точно не станете. Далее, давайте посмотрим еще, в каком виде этот альбом выходил. В 2006 году данный альбом выходил в Бельгии на Picture виниле на лейбле Painkiller Records. Цена на него составляет сейчас примерно $50, выходил он лимитированным тиражом в 1000 штук. Позже он также переиздался на том же лейбле E-Rake в Соединенных Штатах в 2015 году, и стоит он сейчас примерно $20. Ну и наконец данный альбом переиздался еще раз в 2017 году уже в Англии, и стоимость его сейчас составляет примерно те же $20-19. Итак, друзья, давайте перейдем к выводам. Что бы я посоветовал? Если вы большой фанат данной группы, обязательно приобретайте оригинал. Если вы фанат хорошего звука, обязательно приобретайте оригинал. Если же вы просто хотите ознакомиться с данным альбомом, то можно, в принципе, приобрести и переиздание.
Оно слушабельно, но, так сказать, не в удовольствие. Друзья, обязательно ознакомьтесь с сэмплами в описании данного видео. Еще такой момент. Если вы большой фанат группы Bolt Thrower, обязательно ознакомьтесь с таким проектом, как Memoriam. Memoriam — это группа, симбиоз участников группы Bolt Thrower и Benediction. Обязательно ознакомьтесь с данным коллективом. Кстати, обзор на него есть у меня на канале, так что можете посмотреть также еще и на их пластинки, которые есть у меня в коллекции. Что ж, у меня на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите ваши комментарии. Счастливо, друзья!